Давай разукрасим мое личико. Можно оранжевый. Как здорово получается! А теперь правое ушко. Продолжу раскрашивать ушко. Разукрась другое ушко. Закончи рисовать ушко. Давай нарисуем красивый бантик. Выбирай любой цвет. Пурпурный. Бантик вышел очень красивый. А теперь нарисуем мне одежду. Салатовый. Как здорово выходит. Давай нарисуем сумку. Голубой. И, конечно же, мне нужен красивый хвостик. Оранжевый. Какой интересный вышел рисунок. Давай скорее играть. Нажимай на все, что ты видишь. Здорово! Миу, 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 миу. Кто там? Странно. Отличная идея, котятки. Привет.